Всем привет, вы на канале Суперкит. Когда-то столкнулся с необходимостью в мониторе, который бы выполнял сразу несколько функций. Бывает, компьютер принесут, с которым нужно что-то делать, а подключать к основному монитору не хочется. Также мне нужно, чтобы он был в определенном месте, где я появляюсь нечасто, где компьютер будет, а монитора нет, для моего времяпровождения. Решил купить старый БУ, но, как и обычно, продавец не досказал, что есть проблемы, битые пиксели, мигающая от того, что уже додыхает лампа подсветки. Да, дешево, подобного хлама было полно на OLX прошлым летом, лишь 200-300 гривен, но нафиг мне такое. Я позвонил продавцу обратно, договорились, и я вернул тот хлам и понял, что такие покупки – лишь потраченное время и эмоции. К тому же есть и другие негативные нюансы. Главный из них – у старых прямоугольных 19-дюймовых, а также у всех квадратных, нет HDMI. Скорее всего, вообще лишь один видеовход, из-за чего нужно иметь дофига разных переходников, не все из которых работают корректно. Еще одним очевидным минусом есть отсутствие встроенных динамиков в старых мониторах почти со 100% вероятностью, особенно в квадратных. Да, я знаю, что есть модели со встроенными динамиками, но их немного. Мне лично данный параметр важен, так как колонки для начала нужно вообще иметь, а во-вторых, для просмотра видео пойдут и внутренние динамики. У меня вот этот новый монитор с диагональю 13,3 дюйма уже третий подряд моник с динамиками, и я уже давно оценил в этом удобство. Также есть и еще один минус, не самый главный, но и не такой, чтобы его игнорировать. Это разрешение. Совершенно точно до 19 дюймов включительно не найти БУ мониторов с разрешением 1920 на 1080. Оценив все это перед утверждением покупки, решил заказать монитор с Алика. Для меня лично цена почти в $100 – это немало для покупки в Китае, по многим причинам. Нельзя проверить до покупки, нельзя вообще посмотреть, как оно работает и устроит ли такой размер, гарантия, точнее ее реальное отсутствие. Но именно с этим товаром я решился почти сразу, как увидел подобный вариант, так как альтернатив в местных магазинах нет. Вы вообще сможете найти считанные модели диагональю менее 16 дюймов. А в подобном классическом форм-факторе, чтобы был на ножке, практически нет. Те, что есть, неадекватные по цене. Понятно, по крайней мере, некоторые из них с сенсорным экраном, либо выполнены в форм-факторе планшета, могут работать через Type-C, становясь более универсальными. Но это такое себе оправдание чересчур высоких цен. Монитор запакован отлично. Китаец понимает, что за товар он отправляет через половину планеты, что разбитый он никому не нужен, поэтому здесь все очень круто. Первое ощущение от монитора в руке – это невероятная легкость, как будто один корпус и в нем ничего нет. В ножке есть отверстие, чтобы прикрутить к поверхности, причем, как я понимаю, ничего не будет мешать прикрутить ножку к стене. Вообще комплектация интересная, есть кабель HDMI, а также есть пульт дистанционного управления, подобный тому, который у меня на телеке. Данный пульт работает от двух мини-пальчиковых батареек. Есть блок питания, он здесь внешний, но небольшой, похож на обычную зарядку к телефону. Выходное напряжение 12 вольт, ток 1 ампер. То есть монитор должен потреблять 12 ватт и менее. На самом мониторе, несмотря на игрушечный размер, есть куча всяких разъемов и кнопок. То, что китайцы здесь предусмотрели, это достойно внимания. Это и HDMI, и VGA, и тюльпаны, и разъем для подключения камеры видеонаблюдения. Здесь есть USB-порт, чтобы подключать USB-флешку, есть разъем под наушники и даже под микрофон. Зачем под микрофон, представить не могу. Может, кто знает, как он может использоваться, напишите. Что касается поддерживаемых форматов видео, то я специально попробовал даже древние AVI, но не нашел у себя таких файлов, которые бы монитор не смог воспроизвести. Хотя даже на современном смартфоне у меня такие видеофайлы есть. Не сказать, что они совсем не открываются, но смотреть невозможно, так как все рывками. И на еще менее современном внешнем тюнере T2 для старых телевизоров, которые были популярны лет 10 назад, у меня также находились видеофайлы, которые даже если запускать, то шли без звука, а то и вовсе не открывались. В случае с монитором, как и сказал ранее, такой проблемы нет. Все открылось, запустилось и заиграло. Монитор успешно прошел все тесты на поиск битых пикселей. Их выявлено не было. Нет и нарушений в геометрии линий.
Встроенные динамики, хоть и звучат немного как из бочки, но звук разборчивый и очень громкий, до конца громкость выкручивать не нужно. Студийного звучания я и не ожидал, но привыкнув к динамикам в мониторе, хочу сказать, что для любых видео их достаточно. А факт наличия звука у монитора позволяет обойтись без сторонних устройств. Черный цвет, как по мне, слишком черный. Такое ощущение, что это достигается путем отключения той части экрана, где этот цвет. Когда-то читал в отзывах, что некоторые жаловались, что им наоборот черный не слишком черный. Но если вот это оно, то я это считаю минусом. Если есть съемка в темноте или в контрасте со светлой частью экрана, то светлая кажется слишком яркой и хочется уменьшить яркость. Но тогда в темной части ничего не будет видно. Такой пример может быть во время футбольного матча днем, когда часть поля закрывается козырьком стадиона, и она затемнена в сравнении с той частью, которая освещается прямыми солнечными лучами. Пожалуй, это тот недочет, который слишком выражен у данного монитора. Еще из минусов это очень глянцевая поверхность, и та салфетка, которой вытираю свой основной монитор, оставляет следы. Нужно что-то придумать будет. Поскольку этот монитор покупался для нечастого и характерного использования, то, к сожалению, я не мог купить подобный своему 27-дюймовому или лучше, как из-за размера, так и из-за цены. Поэтому альтернатива ему был старый БУ монитор с максимальной диагональю 19 дюймов. И здесь я абсолютно доволен, что купил новый. Данный моник гораздо более удобен в транспортировке, что в комплекте с моим новым мини-компом очень совместимо. Может работать от 12 вольт, не нужно мутить с переходниками для подключения к компу, с которыми пришлось бы что-то делать. Так как VGA есть не всегда в современных компах, а HDMI совершенно точно нет в старых мониторах. Кстати, в реальности этот монитор потребляет 9-10 Вт. Про существование 7-дюймовых знал давно, но они имеют низкое разрешение, как раньше у нетбуков, что-то типа 1024 на 600 пикселей. Это точно мало для пользования. Такое низкое разрешение скорее подойдет для видео во весь экран, например, для камеры видеонаблюдения, но не для замены стандартному монитору. Название, кстати, у китайского монитора Huayan, модель H133. Из тех параметров, которые еще не называл, углы обзора по 178 градусов, соотношение сторон 16 к 9, частота обновления 60 Гц, контраст 800 к 1, время отклика матрицы 5 миллисекунд, тип матрицы IPS. Верить или нет характеристикам, указанным на AliExpress, решать вам. Сложно еще что-то добавить про монитор, работает, битых пикселей нет. Направление слишком узкое, не спорю, далеко не всем такое может быть нужно, но данное видео скорее всего о том, что такое тоже бывает, и если кто-то думал в этом направлении, то можно поступить с покупкой, как сделал я. Случайно увидев небольшие мониторы, решил заказать и себе, хотел купить по месту, но когда заказывал, а это было еще перед Новым годом, то видел буквально 3 модели и все были 16 дюймов. К моменту выхода видео, а за монтаж я взялся в конце апреля, моделей с диагональю ниже 17 дюймов уже можно насчитать в пару десятков. О чем это говорит? Я думаю о росте потребности в таких решениях. У каждого могут быть свои причины для покупки нетипового устройства, но итог очевиден. Производители задумались не только над увеличением диагонали, а и над ее уменьшением. Ссылки на полезности в описании, оценивайте видео, подписывайтесь на канал. Обязательно будут еще видео о разных девайсах. Если есть вопросы, можете задавать их в комментариях, постараюсь ответить на них. Всем спасибо и до новых встреч!